Продолжаем Продовжуємо випуск. Після російської окупації та анексії Криму Встановлена Москвою влада на півострові майже одразу ж взялася встановлювати контроль над незалежними джерелами інформації. Телеканал АТР, який мовлення кримсько-татарською мовою втратив ліцензію і припинив роботу у квітні. Більшість українських телеканалів та кабельних операторів були витіснені з півострова. Чиниться тиск на окремих журналістів. Гість нашої програми сьогодні представник базованої у Нью-Йорку міжнародної організації Комітет захисту журналістів. Музафар Сулейманов від автор звіту про становище змі та журналістів у Криму. Вітаємо гостя у студії. Здравствуйте. Добре, отже, ви пишете про тиск на індивідуальних журналістів і на цілі редакції. Як саме відбувається цей тиск? Які є приклади? По нашим даним, які по нашим наблюденням, які ми ведемо з прошлого года, з моменту з'явлення так називаємо зелених. человечков в Крыму, а, а, давление на крымских журналистов а, было, а, включало в себя как задержание международных а, и украинских и крымских журналистов, а, нападение на них, а, факты избиений, факты отъема у них редакционного оборудования до а, использования таких механизмов а, репрессивных, как а, рейды ФСБ и а, Центра по противодействию экстремизма в системе МВД России, против как индивидуальных журналистов, включая журналистку Анну Андреевскую, журналистку Наталью Кокорину, Елизавету Богутскую и до независимых телеканалов, таких как крымско-татарский телеканал АТР. Также российские власти использовали такой мягкий механизм цензуры. Это Медиарегулятор Роскомнадзор, который, во-первых, постановил, чтобы все СМИ Крыма перерегистрировались как российские, а впоследствии либо отказал им в регистрации, либо оставил регистрацию без рассмотрения, так, заявки на регистрацию без рассмотрения, так как это было в делах агентства QHA, а также телеканала АТР, радиостанции ЛИДЕР и многих других. И в то, в то же самое время было отказано, крымские радиостанции не смогли принять участие. В тендері на радіочастоти, який об'явив Роскомнадзор в початку цього року. года, тобто різні способи тиску, але чому власне російська влада має проблему з журналістами? Які може є якісь складні теми, яких боїться російська влада, які журналісти порушують, а, є знаєте, теми, з якими можна працювати, з якими не можна? А, ви знаєте, це дуже цікавий питання. Вот передо мною лежить відповідь з Роскомнадзору. От я його покажу. Ми, когда АТР і КЮЧА і многим кримсько-татарським СМИ відказано в регістрації. мы обратились в Роскомнадзор с просьбой рассказать нам причины, почему именно. И они нам, они нам ответили, но не раскрыли конкретные причины, указав, что раскрытие более подробных сведений нарушит, повлечет к нарушению прав заявителей и приведет к разглашению коммерческой тайны. То есть, ссылаясь на какие-то законы, они говорят, что, извините, мы вам не скажем. И насколько известно нам, ответа также не добились сами заявители. То есть никто не знает, почему им отказано в регистрации. Мы можем догадываться, это, почему. Это, можно догадываться. Да, и догадка, наверное, в том, что вообще независимые журналисты, как украинские, так и крымско-татарские, скорее всего, они в своих репортажах, в своих публикациях они передавали. О новости о положении дел как есть в крыму то есть о тех нарушениях о тех давлениях которые происходили в крыму как, таких, как, не, таких как запрет на въезд мустафея Джимулева, таких как запрет на проведение митинга посвященному 70 летию депортации крымских татар и многих других как задержание сенцова пропажи его как задержание очень многих других активистов и Взять то же самое давление на СМИ, те же самые рейды, когда ФСБ стучится в дверь к родителям Анны Андреевской и просит опознать их дочь по фотографии. Так. То есть СМИ Крыма, они скорее всего не соглашались с цензурой. Они, не хотели, они хотели работать, как работают журналисты, а не как диктует им Кремль. И ввиду и этого... Пер, які ви перерахували приклади цього тиску, журналісти і цілі змі, як, наприклад, канал АТР, вони переміщаються з Криму, виїжджають на територію материкову територію України. Як ви вважаєте, чи можуть вони ефективно працювати на відстані? Чи можуть вони досягати свою аудиторію у Криму? Uh -huh. Ну uh, должен сказати, що вот своє сслідування я написав після своєї поїздки в Київ uh, в іюні цього uh, року. где я встретился с представителями крымских сми как с самими журналистами так и представителями крымско... как и представителями редакций которые туда выехали что меня порадовало, это то, что они не сдаются, то, что они преданы своей профессии, то, что они пытаются, продолжают работать и публиковать материалы. А их видят, а, их читают? На, а, вот это, это очень хороший вопрос. Насколько я знаю, на сегодняшний день информация доступна в интернете в Крыму, она доступна на спутнике, она доступна на некоторых радиочастотах. Будем надеяться, что все-таки Россия не пойдет на дальнейшие... На дальнейшие репрессии, на на на, дальнейшее, на дальнейшие действия по искоренению э, э, по уничтожению этого контента э, на, территории, на территории Крыма. Если То есть они не, не приведет к, к запрету на получение информации жителями Крыма. Дв, двумя предложениями международное сообщество может помочь. Международное сообщество оно должно помочь и оно может. И в первую очередь нужно вернуть тему Крыма в международный дискурс. Нужно говорить о том, что происходит нарушение, нужно писать об этом, нужно заявлять об этом, нужно призывать власти всех стран и международного сообщества к тому, чтобы они действовали. Спасибо большое, дуже дякую что есть наши программы, представления, базованные в Нью-Йорке, международной организации Комитет захисту журналистов.